Всем привет! Сегодня мой первый летсплей, и прямо сейчас я хочу сказать то, что уже наступила весна, и вышло обновление, появился ЛКВД Spicy Bloom, если я читаю неправильно, тогда извините. Ну, очень классный ЛКВД, он я уже получила, и это переваш, к сожалению, я сейчас вам постараюсь показать. Вот что мне подарила этот ЛКВД, горшок с маргаритками. Это декор, но в разных находится. Достаточно милый ЛКВД, мне очень нравится этот цветочек. И, кстати, появилась новая тоже заставочка, мне тоже очень сильно нравится. Мне кажется, это Миллион Парк новый. Я сейчас пришла в клуб Sundown, здесь ничего нет. Мне просто ЛКВД посоветовала сходить куда-нибудь. Я не знаю, я здесь ничего не вижу. В принципе, здесь ничего нету. Простите за голос, я сейчас подумаю. Но все равно. Здесь ничего не изменило, все как обычно. Но мне кажется, уже завтра и даже сегодня ближе к вечеру появится много. Я сейчас я посмотрю, но здесь ничего нет. Все как обычно, ничего не изменилось. Давайте опять сходим к ЛКВД. Да, как называется мать-серия. Надеюсь, я не буду. Ладно, так, я опять пришла. Я опять пришла. Время праздновать весенний фестиваль в этом году. Так, нету. Рассчитывает на тебя опять. Видите, что? Не хочешь проверить эксклюзивный насчет лут на берегу океана? Я прямо сейчас туда и направлюсь, но я здесь не вижу. Мне кажется, что это здесь вот этот клуб. А, не то, что-нибудь будет. Это пока что такой день. Я думаю, вообще это видео где-то 29-го, наконец, когда я закончу полностью акцию. На Ангеле, на другом аккаунте, точнее, я тоже буду проходить акцию. Ну, только если поэтому я буду. Мой первый аккаунт. Музыки нету. Я обычно I'm not from London. Я не знаю. Пожалуйста. Тоже ничего такого, я сейчас схожу еще в парочку. Начнулся новости звезд, а потом сумеречные новости. Мне кажется, это тоже приятно, там сильно нет. Я потом куплю новую, сегодня утром играла, уже заходила в игру, и меня спрашивают, сколько в Conception 0, мне пишут, что врешь. Я такая, я не вру, потому что реально, посмотрите, у меня 0 коинс. Я не вру, и что дальше? Сейчас у меня будет просто летсплей, у меня шум. Я думаю, это уже отдельное видео. Всем привет, уже, как вы понимаете, я уже пришла на праздник весны, и вот что я здесь вижу. И очень классно, если нажимать этот Крик Фоллс. Прямо сейчас я возьму свой билетик, чтобы попасть сюда, нам нужен вот такой билетик, я его прямо сейчас предъявлю. Мы можем попасть туда, на этот праздник, с помощью фойе. Вот, у меня есть этот билетик, он очень классный. Прямо сейчас я буду здесь ходить. Давайте начнем с самого первого. Что же есть здесь? Качели. Не очень милые, но я не буду показывать. Я сейчас на них сяду. Вот так вот качаться. Очень мило, на самом деле я очень люблю кататься на качелях. Дальше здесь можно присесть на лавочку. Следовать сюда будем в отдельное место. Здесь просто посидеть. Повторяю то же самое действие, просто, ну, понимаете. Дальше. Что же у нас здесь? Мы здесь также можем. Здесь, например, я качаю. Или же я могу вот сюда, давайте другой действительно. Так вот, мы качаемся. Ой, очень прикольно. Давайте прямо сейчас я покачаюсь, думаю, с девочкой, может, я решила попробовать на батуте. Вау, на самом деле это очень здорово. Попробовать сет. Это очень здорово, хочу сказать. Мне очень нравится идея. Да, если можно было... Ну, если бы буду бы деньги на это, ну, совсем купила бы весь интерьер. Так, шахтикоре. Вау, она так мило лежит. Очень мило. Ладно, я перестану. Здесь, что же здесь? Новая также здесь очень классно здесь. Вы понимаете? Можно попить немножечко, поиграть на гитаре. Гитара, да, гитара. Классно. Или же... Ну, барабанчики. Ну, барабанчики. Я барабаны хочу поиграть. Тоже вы не понимаете. Барабаны вот снова. Да, классно. Классные действия. У всех новая анимация.
Chez Dominique et ses frères, le pain s'en vint à manquer, et deux anges se présentèrent portant de grands pains dorés. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Dominique vit en rêve les prêcheurs du monde entier, sous le manteau de la Vierge en grand nombre rassemblés. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Dominique, mon bon père, regarde-nous simple et gai, pour annoncer à nos frères la vie et la vérité. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Ничего же. Я уже пришла, и вот, как всегда, вижу здесь оттуда. Вот. Наши букеты тюльпанов. Вот, мы тоже виделись. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. À l'époque où Jean sans terre d'Angleterre était le roi, Dominique, notre père, combattit les albigeois. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Сейчас уже четвертый Certains день, jours, un получается, hérétique и par des ronces le conduit, mais notre père Dominique par sa joie le convertit. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. пятый день. Ni chameau, ni diligence, il parcourt l'Europe à pied, Scandinavie ou Provence dans la sainte И очень интересно, что она нам pauvreté. пишет. Конечно, помогу это исполнить, я обожаю цветок, вот это тебе поможет. Pauvre et chantant, Резиновые сапоги en tout садовницы. chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle Они стоят уже que 299 евро, в принципе, я их хотела. Enflammade, toute école, filles et garçons pleins d'ardeur, et pour semer la parole, inventa les frères prêcheurs. Прямо сейчас я уже нашла. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. Садовые перчатки. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Если не Dieu. ошибаюсь по счету Chez сегодня. Dominique et ses frères, le pain s'en vint à manquer, et deux anges se présentèrent portant de grands pains dorés. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du Вот так bon выглядит эта Dieu. соломенная шляпа садовницы. Dominique vit en rêve les prêcheurs du monde entier, sous le manteau de la Vierge en Ну, grand автор, nombre это потрясающе, спасибо. rassemblés. Я не забуду. Dominique et Nique s'en allaient tout simplement, Она потанцевала, мне routier, pauvre et Комбинезон садовницы, chantant. она мне подарила. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Прямо сейчас я Dieu. предлагаю надеть полностью весь костюм. Dominique, mon bon père, regarde-nous simple et gai, pour annoncer à nos frères la vie et la vérité. Те награды, которые у меня лежат Dominique et Nique s'en allaient А tout вот сами simplement, подарки, которые были. routier, pauvre et Также вот такой chantant. костюм. Он состоит En из tout соломенной chemin, en tout шляпы, lieu, il комбинезона, ne parle que перчаток, du а bon также Dieu, вот таких il ne сапожек. parle que du